Всем привет! С вами Полышенко Юля, и я мама твоих детей-погодок и по совместительству доктор с дипломом. Сегодня мы разберем важную тему, как помочь ребенку при кашле помимо лекарств. Помимо лекарств я делаю ударение на именно помимо, не вместо, а вместе с лекарствами мы можем также помочь ЛФК, это гимнастика, и массаж. Это недооцененные мероприятия, которые помогут быстрее выйти из кашля, из любой болезни, быстрее выйти ребенку, как и взрослому. Первое – это ЛФК, гимнастика. Так как мы говорим относительно детей все, мы используем игровые формы, развлекательные, такие вот шуточные, которые точно сработают. Мы можем заставить ребенка сделать самую нудную, самую неприятную вещь, с интересом и азартом. Мы можем сказать: а давай делать зарядку. А можем сказать: а давай сегодня мы сделаем зарядку. Только никому не говори, это наш с тобой секрет. Мы сделаем зарядку. Нам, взрослым, все равно. А вот у детей это кардинально противоположные вещи, кардинально абсолютно другие вещи. Сразу пойдет зарядка, а если еще вы рядом станете и будете делать точно такую же зарядку, ну все. Ребенок будет вас копировать, будет подражать. Так вот, первое упражнение называется шарик. Мы берем шарик, самый обычный резиновый шарик, даем ребенку и говорим надуть. Во время того, как ребенок надувает, у него очень шикарно разрабатываются легкие. При любой форме болезни, ну, естественно, мы не касаемся самых тяжелых, которые в стационаре лежат. Дома, когда вы лечитесь, когда доктор разрешил лечиться дома, мы можем использовать... При любой болезни мы можем использовать эти упражнения, потому что мы боимся не только продолжительного течения заболевания, мы еще боимся осложнений. Так вот, гимнастика и массаж как раз-таки профилактируют осложнения и быстрее помогают выздороветь ребенку. Надувает ребенок шарик, затем сдувает, затем опять надувает, затем сдувает. Особенно интересно, если Особенно интересно, если на шарике что-то нарисовано, и во время того, как ребенок его надувает, рисунок проявляется, его становится видно просто. И таким образом мы можем также простимулировать ребенка к упражнению. Скажем, когда ты надуешь, там будет какой-то такой рисунок интересный, ты мне скажешь, что там нарисовано. Ребенок надул шарик вот так 3 раза. После этого попросили ребенка откашляться. Вы увидите разницу между кашлем до упражнений и вот сразу после упражнения. Он будет более продуктивный, вам будет казаться, что он стал больше кашлять, но он не больше стал, а сама мокрота, которая внутри, она просто начала выходить наружу. Это хорошо. Второе упражнение называется свеча. Берем кекс или булочку, или что-то, что ребенку нравится, вставляем туда свечку, зажигаем, можно несколько свечей, на некоторое расстояние от ребенка ставим и просим задуть. То же самое, ребенок дует, старается, легкие разрабатываются. Третье упражнение называется мельница. Мы вытянутыми руками делаем 3 или 5 круговых движений вперед и 5 или 3 круговых движений назад. Именно тот элемент из советской зарядки, но самый-самый хороший для разработки легких. Особенно важно, обратите внимание, предпочтительно делать эти все движения не стоя, потому как ребенок больной, заболел ребенок, у него и так идет гипоксия, недостаток кислорода в организме за счет болезни. Во время упражнений может закружиться голова, поэтому, пожалуйста, не навреди. Просто садимся и сидя делаем эти все упражнения. И, естественно, вместе с вами вы контролируете состояние ребенка. После этих упражнений, после ЛФК, просим ребенка откашляться. Также мы смотрим, вы видите разницу между кашлем. Это не для того, чтобы вы увидели просто разницу, это для того, чтобы убрать лишнюю мокроту, которая с помощью упражнений, она просит выйти наружу. Вот. Откашлялся ребенок, затем переходим к массажу. Массаж у нас отхаркивающий или вибрационный. Ложим ребенка на живот. Даже лучше, если ноги будут градусом на 15 выше, чем голова. Это называется терапия положением. Таким образом, мокрота будет легче отходить за счет силы притяжения, физика. Так вот, делаем руки-лодочки, вот так, 2 руки, и по спинке ребенка похлопываем. Почки не отбейте, будьте осторожны, родители, не усердствуйте настолько сильно. Похлопываем, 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 минутку, ребенок откашлялся. Похлопаем еще раз минутку, ребенок откашлялся. И так 3-5 подходов.
Ребенок лежит при этом, помним, да? Второе упражнение, второй элемент массажа торцами пальцев вот этой частью, не вот этой, а именно этой. Если вы будете лупашить именно вот этой вот частью, вы будете очень сильно бить, это будет очень больно. За счет того, что пальцы во время удара бьются друг об друга, это амортизирует удар, и в момент самого массажа, в момент касания к телу, происходит просто вибрация, так, и легким передается чисто вибрация, не удар, а вибрация. Повторюсь еще раз, торцами именно пальцевых частей. Просто говоря, именно пальцы торцами. Также побили минутку, попросили откашляться. Также побили минутку, попросили откашляться. Еще минутку, откашляться. И все эти подходы по 3-5 раз. Вот это весь комплекс, которым мы можем помочь вместе с лекарствами. Вместо лекарства это может быть при очень-очень-очень легкой форме заболевания, чисто как вот так. Подписывайтесь на мой канал, ставьте звоночек рядом с подпиской, тогда вы сразу будете узнавать о моих новых видео. И комментируйте. Пишите, как вам эта методика, помогла ли вам эта методика, использовали вы ее раньше, и вообще, какие формы массажа и зарядок вы используете при заболевании. Берегите своих детей. А с вами была Юля Полушенко. И до новых встреч. Пока.